Задул свежий ветерок, очень свежий, с снегом. Уже третий день дует. Все на месте, все жужжит. Белый на белом. Батарейки заряжены. В гараже я бы не сказал, что холодно. Хотя тены не сильно горячие. Температура помещения. Температура на улице. Пойдем глянем, что там по токам. Ой. Да. И в Таганроге бывает зима. Где-то так, где-то так. Сверху прибор фигней страдает. Да, явно там не 2 и не 3. Там все 10 задувают. Так, и это у меня что? Аккумуляторы и тены на минимальной мощности. Да, ветерок к вечеру стихать будет. Ночью дуло очень сильно. Включил нагрузку 3 Ома дополнительно. Ток подпрыгнул чуть-чуть. Мощность практически та же остается, ток больше. Ну, пусть лучше напряжение будет выше. Тены хоть греть будут. Шунтом не буду ничего показывать. Хотя бы, в смысле, почему покажу. Ладно, покажу. Кто начнется, срач в комментах. Шунт. Шунт. Что за шунт? Кто знает, как определить, что это за шунт? Ага, все знают. Все умеют. Зашибись. Теперь. Полтинник. Полтинник. Это получается что? Если у меня в настройках полтинник. Блин. Ну, не знаю. Короче, не знаю. Тестером проверял, у меня все правильно. Что-то крышка не закрывается. Понесла меня сюда нелегкая. Ладно. Ну, сейчас ветер в районе, наверное, 5-7, примерно то, что он и показывает. Вот, около 100 Вт и держится. Как дунет, так за 200 Вт до 300 это прыгивает. Мне зимний ветер больше нравится, чем летний. Плотность воздуха выше, более стабильно дует.
Чудненько.